Ой, я злоупотребляю смайлами. Особенно мне нравится смайл, который со слезами. Ну, типа, я рыдаю сквозь смех. Ну, мол, так это смешно, мол. Мол, друзья, ну, все понимают этот смайл. Я его ставлю постоянно родителям, друзьям. Это грамотный смайл. И, кстати говоря, ко дню рождения этого знака, прекрасного символа, сейчас хотят ввести в Фейсбуке unlike. То есть не нравится. А я бы ввел всю гамму. Ненавижу. Пошел в задницу. Ну, какие-то вот такие вот смайлы такие, типа, заткнись, хватит уже. Ну, вот какие-то такие. Вот они очень нужны, эти смайлы. И взрослым, и детям.